Что готов принести 24 год людям, рожденным в годы свиньи? Это прогноз фэн-шуй. Новый бизнес, достижения, большие доходы, известность, успехи в учебе и сдаче экзаменов, если вы студенты. Плодотворные деловые переговоры, переезд в более подходящее место, при наличии болезней – улучшение состояния здоровья у детей и родственников младшего поколения, в этом году дела пойдут намного лучше.